get anybody else. So... Are you, there should be a plus sign? Yeah, that's what I'm trying to figure out right now. So... Alright, I'm going back to you, and I don't actually... Oh yeah, there it is. The plus sign. Add people. Ben Grubb, I'll try, but he hasn't been coming up. Hmm. Anna Oldfield, I'll try. Lorian Cromer, I'll try. Hello? Hello, Anna, you're there, but now I don't have an image for you. Yeah, that's right. And I'm still calling... the other people, but I have Ryan. Can you see me and Ryan? Can you hear me? I can hear you fine. Okay. What about Ryan? I can hear. Ryan? See, yeah. Ryan? Loud and clear. Okay, but no. I still have no image for you, Anna. I can't. The video won't respond. Sharza. It says foreign call. That's good. My video won't respond. So, but I can hear you. Yeah, but we had the video a minute ago. Yeah, it was on the other call, which I turned off. Okay. Maybe I need to turn that other call off. I'm gonna disconnect you and Yuli, and then I'm going to try it again, in a different way. All right. I don't know whether that'll do any good or not. Trying to get Florian, and then I'm going to go back to Yuli. Okay. Hello. Okay, great, finally. So we've got Ben, and now I only need to try to get Florian again. Hi, Caleb. Hey. This is Anna and Ryan. Hello. Can you hear everything okay? Yeah. Yeah. Okay. All right, I'm adding Yuli. Мы здесь, мы здесь. Can you hear us? Like putting on my cap.
hammer on my head. У меня есть вопрос по поводу фильма про Джона Леннона. Спроси, о чем, блядь, был этот фильм. My friend here, you can't really see him, but he's sitting right here. He's got a question about the film that we just watched. I don't really know the name, but it was about people building a hotel. It's a really long title, something about a sandwich and things. So, the official John Lennon's erection, homage to Jesus. Yes, that thing. So my friend here's got a question, like, what's it all about? It's about multiple things at the same time. But excuse me for a minute while I still try. I'll try to answer your question at the same time, so I'm calling other people. Yeah, it's all right. Wait. There's a Yeah, I'm getting poor reception too. Your voice is cutting in and out. Because of what? I'm getting poor reception too. Пока у меня отвечает, потому что мужик, который чепник, он строит. Вот такой перевод, ребята. Мужик, который волшебник. Я не знаю. Окей, ну мы можем пока попиздеть о чем-нибудь другом. Okay, who have we got here? We still got Anna and Ben and Ryan and Yuli. Волшебный камеру настроил. Да. Данис. Okay, here I am. This is Monty Kenson from Rotterdam. Ah, sure. Okay, we only have a still image of you. We have no video yet. So you can't see it. We have video of everyone else. Can you see us over? I see you good. I don't see you. Yep, Tent, I don't have a video feed from you. Alright, now you should have video feed from me. Yes, there you are. Yeah. Okay, good. And I'm doing a live stream on Facebook of this from my phone as well, so complicated things even further. Okay, good. Поехали!
place where Neo is research project in 2010. Location has shifted, but it's still the same venue. Going from inside the venue, observing the other agents that are now joining the screen. And Я вас не понимаю. Вы понимаете меня? Нет, я вас не понимаю. Мне нужно... Они понимают по-русски. Вы понимаете, понимаете меня? Понимаете меня теперь? Вы понимаете меня? Я хочу хорошо говорить. Не говорите так быстро. The function of this exercise is to destroy any notion of either collective identity. Seeing right now are audiovisual recordings from the first act, which was an act of radical separation and radical recycling. This started with a
genderqueer performance of Monty Kenson. And here we see Monty Kenson. And Monty Kenson. Performing. And the exercise here was a radical recycling of the entire space. Here we see some of the other participants before they joined the performance space. And now they're teaming up. Being on the outside. Was actually a renewal of the art campaign, only that this time we didn't use physical syringes or didn't tap physically blood from physically any blood from the participants, but we actually used blood bags. So here you see a documentation of the first Nihilist blood bag performance in Rotterdam, taking place in the Red Apple, which then was replicating the theme of the redness of both the blood, the building, and the bags that we used for this performance. Here you see, I'm now showing, I'm zooming in, you see this is the bag, manifesto actually, there was a manifesto written for this particular event. Continue with the audio visual documentation of this. This is the very first Nihilist bag and the second Nihilist apartment festival. And here we see another red Nihilist blood bag. And actually, we see how it is already leaking with some of the liquid or some of the blood that has been donated for this particular occasion. I'm actually sitting here with two, so it's Monty Kenson, and it's Sharon Ellis. So this is a new chapter in the Nihilist mythology. Here we see one of the Monty Kensons participating in this exercise, celebrating blood. And now it's resting on the blood bags, actually taking the blood bath, which was the first performance of this Nihilist apartment festival. So this is part one of the program called the Nihilist blood bath. Here we see some of the images. I think you can see better this way. If I bring the camera closer to the video display. So here, this is all the first performance. The new spot for the here. And you see how the performer is being cheered by people around her. I'm looping the images from this spectacular Nihilist blood bath performance. Here's the beat. I wasn't clear what I had in mind, but the combination is like you're being lady. Now we have the second performance. And this is by another and this is actually called the levitation exercise. And we see how Monty Kenson here is entering a levitation from the 37th floor of the
37th floor of that building, called the Red Hat, place of the second new apartment. Did we start to get serious? Yeah, we see some people, some participants. And now the levitation starts. So actually, the, can you hear me, Ben? Yeah, I can hear you barely. So the whole purpose of this action was to levitate the space of the second festival in Rotterdam from the 5th to 7th floor, without actually having to go upstairs, but just by levitating the complete floor through psychic powers that were exercised by the participating here. And then we came up to Kenton, he just got a fresh haircut for this occasion. He brought some tools to perform this exercise. And it's an almost military exercise that requires a lot of discipline. So here we actually see some of the paraphernalia. We have a look at the outside window. What's being said in Rotterdam? Yeah, yes. So, Anna, can you hear me? Yes, yeah. I can hear you. Yeah. And so here we see some of the two occult tools that were used for the levitation exercise. Anna, can you translate what Florian is saying in Rotterdam? I can try. Okay. So I can come here. So here we see actually the blood that has been assembled in one of the bags, and actually somebody did a blood painting. It was a completely new type of newest blood painting because it was actually painting red on red, so you cannot read what was written onto it. It's all it's cryptic ink. It's secret ink. Okay. I can also stop and so that other people have the opportunity to talk, and I can resume later, no problem. Okay. So you're requested about the official John Lennon's erection as blocking our view, homage and cheese sandwich. Right, so you're going to tell us about the film now? The general question is like what the film was about. Yeah. Well, it has multiple subjects. One of the subjects is the materiality of the film. Another subject is that it's an homage to other filmmakers, such as Michael Snow's Waves. And it has in it a short thing from Berman Supreme, who is one of the presidential candidates in the United States. In the beginning. Бермена Суприма это один фрик, который был кандидатом в президенты США, такой мужик, который как бы царь принц. And then I had a group, a big band, that was called the official group for every occasion. И у него была группа, которая называлась достаточно большая группа для каких-то там событий. Называется официальная группа для всех предметов. And the official group for every occasion was shown in the movie in various capacities. И в принципе эту группу мы могли видеть в фильме в разных постасях, когда они играли. Это мужик, который. Yeah.
would actually be good to write as well as talk. Yeah, I guess so. If you write while you're talking, or easier to translate. Yes. Okay. Since I'm walking at the same time I'm using the laptop right now, and Carlin's holding the laptop, I won't write right now. But if I sit down somewhere, I will. Okay. Когда он писает, он будет еще писать дополнительно, чтобы можно было немного прочувствовать. Есть какие-то вопросы или что-нибудь? Ну, в принципе, я не знаю. Можешь спросить, каким образом циркулировала эрекция Джона Леннона в то время? А, фильм это что? Финальный, Джон Леннон. Right, we have a question here. В мире, как она была? So, the original film, that your film was an homage to the erection of John Lennon, I guess. Right. How was it represented in the art media initially, originally? The original film, Wavelength, is a fairly famous structuralist film, 16mm. Оригинальный фильм был, скажем так, известен постсуртуалистских кругах, как постсуртуалистская картина, снятая на 16-миллиметровую пленку. Yeah, I'm not sure how to do that right now. Okay. Maybe Ryan knows. I'm not sure it's online either. What are we trying to do now? You want me to link to the film? The Michael Snow's Wavelength. Wavelength, yes. I don't know. Он говорил, что Майкл Сноу — это один из режиссеров, я так понял, в фильме, смотрели, там были картины. The puppet. It's searching. Right away. I recognize that puppet. Yeah, RoboPay. How did your costume change? One moment. So, but that wasn't the only film that it was an homage to. It was also an homage to Citizen Kane. Это был не единственный фильм, в котором делалась ссылка. Помимо этого, как бы один из основных фильмов, в котором делалась ссылка, это был Гражданин Кейн. Это знаменитый американский фильм, считается, это классика. I'm wearing a chalkboard suit now that has chalk attached to it. Is there anything you want written on my suit? На нём сейчас костюм, на котором можно писать мелом. Хотим ли мы что-нибудь, чтобы он написал на своём суте? Что именно? Just a sec, we'll... На костюме? Да. Блять. Right, we need 5 minutes to... Well, in the meantime, the skull puppet will write something for us. Yeah, ride a bike or draw it, I don't know. Bicycle? Yeah, draw a bicycle. Okay. Bicycle it is. Someone just did on a chalkboard at their end. Although now they're working, they're getting set down as that. Okay. You've just added to my chalkboard suit. But what's I'm Monty Kensin from Belarus. That's what you want us to write? No, I can do something. And I want to give out a few things up. Поднимите
Поднимите два больших пальца вверх. Okay. So, tell us something about you. Просто чтобы мы рассказали что-нибудь про себя. What do you mean about us or about generally? Yes, everyone who's there in that room in Minsk. Well, I'm a talking head. I just translate, and these people, they like the people. So, расскажите что-нибудь про себя, если у вас есть желание. So that's Katya right there. She's an alcoholic. Oh, I'm an alcoholic too. We should have a AA session together. Basically, everyone here, I think, is an alcoholic. So, смейтесь, как будто это последний день пошли. All right. Well, let's talk about alcoholism. That's a good topic, yeah. What's the worst thing you've ever done when you were drunk? This is being recorded. Yeah, I've got a story. So this man here took a tombstone from a cemetery across and then started walking around the city with it. Trashy bear. Yeah, exactly. Then he went to his ex's place. She's crazy. And tried to kiss her. With the tombstone or with his lips? Using his heart, apparently. Well, I have a related story about a friend of mine. He was a guy who was obsessed with knives and sex. So using knives in sex. Это секс с ножами. So he was at a bar, and a woman wanted to have sex with him, but wanted him to go to the cemetery. Он был в баре, и одна девушка хотела с ним иметь секс, но она хотела, чтобы они пошли на кладбище. And when he went to the cemetery to have sex late at night, she tried to stab him. Вот, когда они пошли туда на кладбище, короче, чтобы там секс поиметь, она пыталась его пырнуть ножом. So he escaped. Но он убежал. He was in his apartment in Florida, and someone tried to burglarize the apartment. Ну вот он был, короче, у себя на квартире во Флориде, и кто-то попытался его ограбить там. So when he caught the burglar slit his throat from ear to ear. Вот, и когда он поймал этого грабителя, who slit his throat? The burglar slit my friend's throat who had the obsession with sex and knives. Так вот, когда он поймал грабителя, тот порезал ему вот так вот, короче, горло. Ну, это ироничная история, наверное, с моралью. So, to save his life, he had to jump out a window. Чтобы спастись, ему нужно было выпрыгнуть из окна. Which meant that when he hit the sidewalk, people found him and he was rescued. Вот он спрыгнул. Wait, did that happen? Like, did he jump out of the window? Yes. It was only maybe one floor up. Он выпрыгнул из окна, было не сильно высоко, и его нашли и спасли. Anyway, he was an actor. Он был актером. And after this happened, he couldn't be an actor anymore because his voice was very soft. После того, что произошло, он не смог быть актером, потому что у него был слишком мягкий голосок. I think there's a moral in there somewhere. Yeah, I agree, but let's not go into that. В целом там есть мораль, как я предполагал. Okay. So more from you. Нам нужно еще пути на историю. Right,
Just a sec. Ну, у кого есть охуительные истории? Надо подумать. У меня есть. Ладно, кто-нибудь еще расскажите. Лена, ну давай. Ну, Right, we need a five. Okay, in that case, let's go to Ben and Caleb, who haven't been heard from. Ben and Caleb. Hello. Hello out there. Contribute something. Tell about the May Day parade, the annual May Day parade. Yeah, we organize a sort of a community event parade, unsanctioned parade through our neighborhood with marching bands and big puppets and floats and things like that to celebrate the workers' holiday, May Day. Короче, на 1 мая они организовали несанкционированный парад с надувными животными и оркестрами. If you had illegal parade there, would it get stopped by the police right away? In Belarus? Yes. These things just don't really happen around here. Okay, that's what I thought. That's why I was asking. Is there any like celebration of May Day or the concept of like International Workers' Day in well, Belarus? That's a standard Soviet thing in any world. Or did you try that? Or any sort of like artistic. Yeah. We do, but it's a bit partial. So it's mostly just all people walking around with the red flags, but that's about it. Right, right. No, like artistic reinterpretation of that or anything like that, or no, God no. And they also try to remember the great times of the Soviet Union. Right. Yeah. And then they go and drink nothing something. Like this? No, probably not. Он спрашивает, нет ли чего-нибудь вот такого там на параде, я думаю, нет. Такого? Ну, он там показал что-то из своих жиринов. Ну? Да. Нет. У нас запрещены такие парады. So who are the other people there at your end? There's Katya, Yuli, the talking head, Monty Canton, and... Чего? Он спрашивает, кто у нас есть, мы можем представиться постепенно. Кто присутствует? Yeah. So that's Alexei right there. The, can you see him? Guess so. That's Alexei. Mainly we see the light coming in through the window behind the person. It's too dark. Well, that's light for you. I don't know. Может как-то сделать, чтобы у нас было другое освещение в этом месте? Можно включить. Turn on the light. That helped a little. Yes, better. Good. So that's Alexei. Лучше? Да. Yeah. Anyway, so what are you trying to accomplish in 25 words or less? Что мы пытаемся достичь в 25 словах или меньше? Would you mean like right now or generally in life? Both. То и другое. Ну или меньше. Что можно выразить в 25 словах, да? 25 слов. Ничего не забыл. We can't. We only need two words, but I'm not really sure about that. Какие слова? Right, so the general consensus here is that the two words are shit and a stick. In English, there's the expression shitty end of the stick. Which means that's completely connected to the English expression. Okay, good, because the shitty end of the stick means that you get the worst part of the deal. Yeah. Are you trying to get the worst part of the deal, or is that just what you're stuck with?
знает, что он видит, что есть выражение «галёный конец палки», которое означает, что тебе не повезло. Он спрашивает, хотим ли мы, чтобы нам не везло, или мы просто так вот, короче, как пупы с этим остались. Чем с этим? Ну, с хуёвым концом. Мы как пупы, конечно. Я сам это сделал. You know, that's just, like, the way things are, I guess. And then there are different degrees of shitty end of the stick. Could you repeat that, please? There are different degrees of shitty end of the stick. Different depths at which the end has shit on it. Because, for example, there could be diarrhea on the stick. Or there could be dog shit on the stick. What kind of shit again? Dog shit. Ну или собачье говно, например, там тоже может быть. It's all right. We'll take anything. And do you want to talk more about the parade? What happens in the parade? Спрашивает, не хочет ли парень поговорить еще про парад, который произошел? What's that, Carla? Do you want to talk more about what happened in the parade? A basic premise of the parade that distinguishes it from other artistic events is that it involves an entire neighborhood and it's open to anybody participating in most ways that they feel like they want to. Sort of the art based. There's a loose theme about it. It's meant to end the general themes of an international holiday to fit our local voice. Короче, суть парада была в том, что все в их округе могли участвовать, и они хотели присобачить интернационализм к местному контексту. Okay. When marching band music and brass band music is a big part of it, that's why I'm involved. I play in brass bands. And I'm curious about music and its role in your artistic community there. В общем, он сам на духовых играет в оркестре, наверное, и он спрашивает, как тут у нас с музыкой с музыкой, искусством у нас в Минске. Sorry, what's your name? People ask. Oh, sorry, my name is Caleb. I'm in Pittsburgh. Caleb. В общем, нас спросили, что у нас с музыкой, в общем, искусство, блядь, это программа. Ну, есть музыка у нас, да. We do have music. Do you play it? Me personally, not really. I mostly talk. Кто-нибудь здесь играет музыку? Играет, в смысле, не делает. Я думаю, подразумевается и то, и другое. Ну, я делал. Some people do that, like my friend here made some music. And then that person over there also. Monty Keisting makes music. All right, so Monty Keisting does makes music, apparently. Badly. Bad music. Great music. According to the people here. Let I play. He can put some of his music on if you want to. Yeah, do it. Please do. In the meantime. Тем временем. Музыку делаешь? Да. Thank you.
That's a music box role that I made for this occasion. Very cool. Он сделал эту музыкальную коробку для сегодня. Нам нужно слово. Devil in a blue dress is in there, yeah. Oh, yeah, okay. Well, that's close. Oh, quit. Florian, you're quiet. Back? All I see is a still image for you, Florian. It's all just mostly reduction stuff from random stuff from Lewis Carroll's Alice in Wonderland. Right, there's going to be some music right now. Okay, good. Yeah, I думаю, что вибрацию не услышал. Right, so no music. There is going to be some music after all. That's
people can perform music. In Minsk? Mm-hmm, yeah. Какие у нас есть места, где люди могли бы музыку играть? Переходы под землю. In the under passages. Я имею в виду, он имеет неформальный музыку, правильно понимаю? Подземные переходы в основном? It's mostly just people playing on the streets or in the under passages by the subways. Busking. So is there a lot of music in the streets and in public life? Много ли у нас музыки в нашем общественном пространстве? No, I don't know. No. Why do people sing in the streets? Sorry, come again? Why not? Why isn't it a part of public life? Почему нет? Well, some people say there's enough music, some people say there's not really a lot of music in public spaces. I'm trying to climb into the room with you, but it's not working. Show some of his videos of his performances. So if you would like to see that, you can stay online and watch it. Okay, yes, I would like to see that. Да, они хотели бы. It's going to be in 10 minutes. Okay. So in these concluding 10 minutes, is there anything important we should say to each other? Пока у нас есть 10 минут, есть что-нибудь важное, что мы хотели бы сказать друг другу? shit and a stick. Well, that I'd like to apply to be president of Belarus. Is that possible? You would like to do what? Send a present? Oh, I think there's something we could do that would be fun. We should all film the back of our heads. I've learned that apparently the president of Belarus doesn't allow the filming of the back of his head. Что поскольку Лукашенко, судя по всему, не разрешает снимать свой затылок с лысиной, мы все можем взять и показать затылки друг другу. Yeah. У Лукашенко нет затылка просто. The truth is, our president doesn't really have the back of his head, so. So it's a little known secret that the back of his head was blown off.
No, there's just nothing there. Yeah. Emptiness. It's just a front. Big point, yes. Für die Aktion wird in Berlin eine Kanzlei eingerichtet. Die Adresse Tiergartenstraße 4 ist der Organisation als Deckname. Right, so we're going to set the laptop so you can see the videos for the presentation now. Thank you. So hang on like in 10 minutes. Нет, мы остаемся на связи, и они могут все видеть, как бы слушать и задавать вопросы. So you can see everything, hear everything, you can ask questions if you want to. We're going to stay online. It starts in about 10 minutes. Okay, thank you. Мы будем показывать видео на экранах. Я уже объяснил. Они, ну, я не Thank you.
I think they're ready to present. No, absolutely not. No. I would believe you don't believe in me, but God doesn't believe in me. Oh, great. I didn't like Are you going to tell us about Jesus Christ? Okay. Well, around here, it's usually that question is followed by a lecture. Here comes the other talking head. Yeah, hello there. What was the question? She asked me if I believed in God, or she asked everyone if they believed in God, and so kind of there was a discussion, and then I asked her, I said, are you going to tell us about Jesus Christ? Шутка была про проповедников, типа, ты будешь рассказывать им про Иисуса Христа, нашего Спасителя? No, she isn't going to do that. Okay. It was tongue-in-cheek. I was just being funny. Right, so she says that since we're talking over Skype tonight, then there should be God. Yeah. I lost contact with God a long time ago. I don't know if he had Skype then. The bills that you have to pay God for using Skype are beyond what I can afford. Yeah. That's Yes, we are that. Okay, so your videos now? Yeah, it's gonna be in 3 minutes. Okay. Well, in that case, we might as well. What was it for me at like that? Rohat. Если я смеюсь, так мы скажем, можно я вообще не буду. Я могу это перевести. Translation, please. Ладно, bye. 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 It was nice misunderstanding each other. Хорошо было непонятно. Я правда не умею, поэтому ты, наверное, смотри, поставь здесь просто презентацию. Technical pause, we need to work out how it's... Festival, okay. From which I have images actually. So actually this was part of kind of redefining the old Neoist love campaign that we were critical about because we thought that it was like. In
let's say, stereotypes of romanticist artists being. So here, we actually with at a training camp, which was upsetting, and then getting space called Red Apple, which was a big name. We would have this kind of renewed Neo-AIDS blood campaign that all be based on actually not life donating blood, but it would be based on blood. So here we have our. Sorry, this is taking a little bit long, what we actually have. Is that all kind of secret gestures between the four participants. We really have to pay attention to gestures and the handshakes they make, because they're all part of this kind of blood ritual that's going on. And now we are almost done here. So this was the, yeah, and then now we're switching places. Here we're on our connection tree to the red. And here we go. And it all starts. Here the sign panic. So here in mirrored to panic lighting. So that was actually the first instance of collective blood collecting. I see that I get some spectacular flame steam iron condition here. I'm coming for that actually. He's one of the first blood tests I get. Just flip this a little bit. So here you can see it better. And yeah, we have some very dangerous activities. Fortunately, our fellow Neo is from the shower, so we take much more. And here we see the various blood tests that have created from the was prepared these kind of blood bags, one of them is another one. And here we have one of the colors. He created a bed, the collective Monte Cancer created a bed out of these blood bags, which, and this is called Monte Cancer Takes the Rest, the first action of the day. And this is followed, closely followed by someone else who got to a kind of military drill situation. Lauren, I'm sorry to interrupt you, but it looks like the people of Belarus are ready to start their video now. Yeah, this is perfect. This is okay. Perfect. I can't stop any point, so they should go on. Okay. Right, so we're starting. Artist and anti-poet, and he's
organizing an anti-bourgeois, anti-culture festival here in Minsk. The end of May. Oh, you mean right there? Yeah, it's a question. What's the place? What happened? Yeah, that's a grapple, isn't it? Главное задача фестиваля, ну, то есть мини-фестиваля, да, то есть многие спрашивают, то есть понимали, что будет происходить, вот. То есть, на самом деле, ну, вот я приеду в марте курс, посвященный даизму, вот, даизму, да, то есть, вот, то есть формат будет примерно такой же, ну, то есть там будут лекции, кинопоказы, дискуссии, то есть там будет 5 дней, будут выступать люди там, как там из Минска, так и из Нью-Йорка, вот. То есть как день будет тематически, ну, обозначен, да, то есть там будет рассказываться в эти дни из радикально-американского искусства, про радикально-авторское кино, да, то есть там будет такой день, посвященный, как я называю, институции, то есть там хотят, что как бы, ну, мой мини-фестиваль имеет такой антиинституциональный пафос, но одновременно люди, которые будут выступать, они, ну, представляют там зеленые институции в том контексте, что там будут выступать профессор кино из Нью-Йоркского университета, то есть, ну, в том контексте, что это будут, там будут в том числе выступать люди, которые как бы добились, ну, очень много в институциональном смысле, но они крайне критически относятся, ну, к институциональному буржуазному миру, то есть, там, академии, вот, если к искусству, то есть, и, то есть, они тоже расскажут, то есть, про свою критику, да, то есть, институции, ну, короче, вот, и я называю это мини-фестиваль, поскольку в отличие, то есть от того курса, который был в марте, фестиваль решился там вечеринкой, то есть там будет рейв, эти писали там андеграундом там чуваков, которые очень давно занимаются там рейвами, ну, там андеграундом рейв-сцена, вот, и, ну, там будет рейв, будет выставка молодых художников, то есть, которые, ну, радикально, то есть там, кто занимается живописью, вот, писатели, вот. This must be. Таких мини-фестиваль художников, то есть. Right, so the main objective of this festival that is going to happen at the end of May is... Is to represent the anti-bourgeois vanguard art here in Minsk. Yuri has already... organized a series of seminars on Dadaism, and this time it's going to be more about counterculture. It's going to be about modern counterculture. It's going to be about there's going to be a couple of Right, so that's about it. So Yuri is going to tell us about what an anti-performance is. Can I ask one question first? Yeah. Is there any antithetical in there? Anti what? Antithetical. Anti what? Thetical, like. Anti-aesthetics? Anti-aesthetical? I don't know this word. You mean anti-ethics? No, not anti-ethics. Okay, I'll go on with my presentation. Вот. Ну, короче говоря, ну да, я скажу там, вот, ну, вроде будет непонятно, что такое антиперформанс, вот. И, значит, вот я привожу статую из, ну, технически известной руководства Голдинга, тоже достаточно такая, ну, у нее очень институциональный подход, да, она известна там, ну, скажем так, академик, да, типа, Нью-Йорк, вот. И получается, что, вот, ну, есть очень много подходов вообще к истории перформанса, к обучению относится к перформансу. Это такая книжка тоже академическая, да, история. Диана Тейлор, которая представляет перформанс адрес, ну, в Нью-Йорк комитете. Вот. Ну, вот как бы один из подходов к истории перформанса, а перформанс это Розе Голдберг, да. So Yuri's telling us about this book by Rosie Goldberg.
It's called History of Performance. And I've read that. Yeah, so he's telling us about what history of performance is and about anti-performance in general. Okay. Вот, ну, как бы, просто Голдберг пишет про то, что высокий перформанс, да, перформанс – это, ну, как называемый исторический авангард, вот, и одно из самых, как бы, радикальных выражений исторического авангарда, да, это были дадаисты, в общем, в целом, и, ну, вот здесь привожу цитату, и вот из Петекинда, да, это один из берлинских дадаистов, да. He's now telling about the Berlin Dada scene, about Dedekind. It's a quote from the book about the history of performance as in vanguard practice. Yeah, and получается, что ну то, что я хочу делать, ну я как раз связываю вот с этим пафосом исторического авангарда, поскольку вот допустим Дедекинд пишет, что как бы, ну, в общем, в целом, как бы, одна из самых популярных методов, это все-таки перформанс, он делает данное искусство, да, дролюд, как и в 60-х годах, да. Но, ну, как бы, все равно, в итоге уход к Мангару, да, но он оформился как антисистрин, потому что он всегда был, да, антиэлитарным, да, правильно против института, вот она пишет, да, что художники, которые являются художниками, которые не имели возможности там выступать в обычных музеях, галереях, да, они с помощью перформанса, да, могли как учиться практики, ну, искусства, да, то есть, вот, ну, да, как бы, и всегда это было антиэлитистка, да, вот, но, ну, в моем, ну, как бы, творческом креде, как бы, все равно я связываю больше с, ну, с историческим авангардом, да, да, поскольку именно Дада был как, очень радикален, да, потом это было 60-70-е, когда какое-то So he's generally telling about the history of performance from the Dada practices to the 60s and the 70s about its as institutional nature. Okay, thank you. Вот, как вы там, не помню, правда, Юрьевич, типа, что там performance как-то формально институциональная, это неправда, что он всегда был не институциональная практика, да, такая антиэлитистская, да, вот. Хотя, да, многие как бы, художники и перформеры, они занимались другими более ну, серьезными социальными практиками, там, были там живописцами, там, кем-то еще там, видеохудожниками, вот. Но сам по себе форма антинацистская, вот. Ну и значит, вот его двигают какие-то тезисы, которые называют антиперформанс. Вот, this is a thesis about the anti-performance practice. Да. Вот. Значит, ну, вот первое, да, что необходимость антиперформанса не кажется так, когда перформанс больше невозможно, да, то, что время, да, то есть я, ну, как-то увлекаюсь вообще, ну, понятно, перформанс арт, который, в общем, в целом, в нашей статье все равно не очень представлено, потому что, опять-таки, я пишу, что для перформанса, один из самых необходимых существенных моментов, это контекст, да, потому что, в общем, в целом, у нас нет такого контекста, вот, ну, в общем, в целом, то, что я видел, там есть контекст, он как бы очень такой, ну, как бы, он очень такой бесприятный, да, то есть, So first thesis is the necessity for anti-performance appears when performance is no longer possible. Да, потому что да, в буквально вот буквально перформанс нет, перформанс художников, да, который можно
умовно кажучи, якоїсь там і закона, то можуть теїсти, да, то есть, ну, почти все там шушок теїсти, да, то есть, там, хотя бы поїсти накрывало, да, и, то есть, вот, они так попадали на публику, да, то есть, ну, как бы нет больше того радикального снижания перформанса, да, в общем, в целом, да, то есть, он там очень буржуатный смысл, то есть, цивилизованный, различить себя, то есть, и, ну, как бы, ты понимаешь, например, на шушок, который там все равно, день рождения, для свадьбы, там, Basically, Yuri says that performance nowadays, practice, is more about entertainment. It's not radical or revolutionary as a as an art practice. Yuri says that nowadays, practice, is therefore the idea is to return to performance art to its vanguard, revolutionary, anti-institutional. Ну и получается, что последнее, я скажу, прежде чем показать акцию, которую делал, то есть там в основном вот как бы так много делал, в основном это было то, что в целом я пытаюсь в прошлом году, да, когда я окончательно закончил там академическую карьеру, да, то есть все долгое время, ну, мало чем, что, ну, грубо говоря, читал книжки, то есть, вот, писал тексты, вот, то есть я не занимался, да, то есть, ну, как бы искусство, то есть, честно, искусство, как бы я и сейчас читаю, это смачно, да, то тогда, как бы, я просто, ну, больше читал книжки, писал статьи, вот, и больше, как бы, просто интеллектуально, да, по мете скажу, то есть, ну, критиковал, да, то есть, в прошлом году, то есть, я полностью вырвался в отношении с академией, вот. И в общем в целом, когда я, можно сказать, началась моя карьера антиперформа, да, отношения с академией, вот. И получается, что когда я, можно сказать, совершил мой первый антиперформанс, который сподвиг меня потом делать и антиперформансы. So Yuri is going to show us some of his anti-performances and backstory for it is that about a year ago he broke any ties he had with the academy, and that's when his first anti-performance was made, and that was an impulse for making more of it. Слышь, я вот раз пять, So these are the performances that we're going to see. Вот, из пиццы визетка есть очень такой радикальный пафос, типа там нахуй, да, это не пафос. Вот, то есть очень в целом, как бы, ну, я долгое время как бы, я был, можно таким, ну, условно говоря, политическим активистом, да, то есть я занимался радикальной политикой, вот, там даже поступал текстами, да, не надо странно, там, когда-то про радикальную политику, ну, мне очень супер, когда мы поболели. So, you used to be a political activist? Да, то есть я был очень долгое время So he used to be more in politics rather than art before he started his anti-performance practices. And the opposition. Вот. Ну и получается, да, оппозиция, она обычно либерально, как,
The opposition is basically liberal, mostly. Поехать учиться в Европу, в США, там тебе все платят, дадут стипендию, короче, дадут деньги, короче, вот, и... So, if you're part of the opposition, it's quite easy to go to Europe, to the United States, you're going to get grants, stipends to fund your political activism or your studies. Да, ну, я считаю, как бы, это вот такое, ну, тесное коррупция, короче, вот. То есть получается, ну, коррупция, как бы, интеллигенции белорусской, да, то есть, допустим, если не разница, что государство, да, можешь там, поехать там, учить постепенно, да, изучать, ну, как бы, и как капитализировать, да, то есть капитализация, я имею в виду, ну, увеличить свой какой-то капитал, да, деньги, да, на том моменте, что ты, как бы, там, из Беларуси, да, то есть там, вот. Ну, как бы, и для меня какое-то все было всегда измерением, да, то есть, как там какой-то радикальный философ пытался понять, где поистина, вот. So, basically, one of the ways that you can easily cash in on the situation here in Belarus is to be part of the opposition and then get money to go abroad and then become recuperated by the Western liberal hegemony. Да, and Yuri just like it, да, because he sees it as a form of democracy. Ты считаешь, да, что, допустим, там, ты там попробуй из твоих политических взглядов из белорусского университета, да, потому что у нас там диктатура, репрессии, короче, вот. Я бы, что, допустим, там, может, легко получить, там, из белорусского университета, легко, может, как-то в Европу, в США, или еще там, как бы, не знаю, все встретиться, потом, из Беларуси, вот, yeah. So, if I... opposition is a fake opposition. Could you repeat that? Because there was a problem with the internet. Yes. Yeah. Okay. So, if I understand correctly, you're saying that the opposition is a fake opposition because it's opportunity. We don't have any sound. Oh, okay. Can you type the question, maybe? Okay. Yeah, I don't have much sound either. I do not have one question, if I'm heard. I hear you. Someone like Evgeny Morozov, who's now very famous as a Belarusian internet critic. Is he one of those people who get pampered by the West? I don't understand. I don't know him. I don't know this critic. So it's completely fake because it just capitalized on political status of Belarus. Like you know, the same things happens in Cuba. You know, on Cuba it's the same shit, right? So there's like liberal opposition, you know, that gets money. Ваша оппозиция, наверное, либо это капитализируется на своем положении. Yes. Yes. Florian, did you want to repeat your question? Maybe typing it. No, he says that he's away for 30 minutes, right? So. Oh, okay. Sorry. Okay, I will continue, okay? Fine. Okay. Ну, короче, вот это казало то, что в целом, вот этим акцией, что ты можешь быть легко, ну, исключен какой из, ну, либеральных, как мы всегда, да, типа, вот. То есть, в целом, нафиг был в том, что, ну, просто я пошел нахуй, в администрацию, в целом, там, ну, а в том, что там есть, что хотят организовать, ну, в общем,
мы сошлись на том, что у меня был университет, потому что я послал на администрацию, вот, и сказал им, что это просто буржуазный академический институт, да, который пытается капитализировать, да, на революционных носителей, вот. Все же сам, как бы, да, я сам делаю, то есть, там, допустим, мне кажется, полный абсурд, да, когда, допустим, там, какой-то университет берет 4 тысячи долларов, там, за лечение, каких-то, там, марксистских носителей, которые там продали свои идеи, там, потому что ты в тюрьму, да, и ты, как бы, ну, ты можешь, там, просто под кредитной карточкой 4 тысячи долларов, да, и, там, и, ну, и чек часть долларов. So Yuri criticized the situation with the academy and its and the fact that for the most part you just paid to get to know the ideas of people who were, for example, Marxists and were opposed to this kind of capitalistic relationship in terms of education. Ну вот, получается, и то есть ты Маркс, и дело в том, что, ну, университет, ну, это довольно много времени, достаточно репутацию двигать через власть. Вот, скажем, вкратце, типа, вот, то есть, результат в том, что университет был, то есть, забанен, да, да, то есть, запретил, в принципе, создание университета, то есть, и, к тому же, он вызвал, короче, So that's the first performance. Yuri was banned from the premises of a university. Anti-performance and which you call and this is what he did in retaliation. Там ничего не видно.
Кубу, по-гадийски ситуации, да, по-гадийски, да, типа, там вроде там есть, да, то есть где-то написано, и получается вот, да, ну, понятное дело, что, значит, авторитарная политика, всегда политика, ну, политическая, да, то есть, ну, деньги просто пауэр, да, вот, и тогда я нападаю в лидер своим пауэсом, ну, ареал по-гадийски, да, ситуации, да. So the idea, это то, что мы смотрели, да? Да. So what we just watched was called Patria Muerte, which is Cuban, communist Cuban slogan, which means homeland or death. And the basic idea is that state socialism is like, authoritarian socialism is like, is phallic. And according to Yuri Lenin, is phallic. And he showed how propaganda works by attacking people using a dildo. Don't give that any ideas. Sorry? It's a so how is capitalism? What gender? What do you mean by that? Gender of capitalism. Gender of capitalism? No. In this case, I used phallic symbol as a symbol of authoritarian socialism, right? There was one English philosopher from New School, Simon Critchley. He had a lecture in Moscow, and he said that Moscow is full of fallacies, right? So all like authoritarian leaders like Lenin, like Stalin, they were nothing but fallacies, right? So with fallacies, I mean, those famous, you know, phallic, you know, authoritarian. Yeah. Colonialism is also very phallic. I'm just wondering if we were going to have like a sex between capitalism and socialism, could capitalism? Can you hear me? I can't hear anything. So if socialism is phallic, which I guess you mean like aggressive. What about capitalism? Also no, very aggressive. It's the same. It's both aggressive and both phallic, right? But in different way. But also it was ironic, you know, that because in Soviet Union, right, like sex was prohibited, right? No. We need some time to translate. So. Yeah, so both capitalism and socialism are phallic, right? And it was ironic that, you know, like, I do this action with phallus, right? Because in Soviet Union, there was no sex, right? And still, like, in Belarus, so people are extremely conservative, right? Maybe, like, you know, in American Midwest about sex, right? And you know, and it's very ironic that I use all those phallic symbols because in Soviet Union, right, there was no it was where, you know, like people are not allowed to do it, right? To, you know, even in, now it means if you go to the bar with, you know, with phallus, you know, like usually people will become very angry and aggressive, you know, because they think it's like, you know, propaganda of some kind of pornography, right? And here too, I live in South Carolina. If I went to a bar with a phallus, I'd be shot. Yes. Okay, it's the same, so yeah. I would come down there and shoot her myself. That's right. So I will continue with my presentation, okay? So I need to talk more. Yes. The next answer performance. Я хочу устраивать сладкий папик Горького. The name of the next static performance is I want to warm public orgies in coffee bar.
Ну, город парк, это, да, если, ну, It's a park in. It's a park in the center of Minsk. Yeah, it's a kids park in the center of Minsk. Вот. Ну да, и конечно, да, несколько, короче, безумно, ну, звучит, да, там вот, ну, сложки парки бывают в 110. Вот. Но идея в том, что я хотел сделать воображаемый гей парад в Минске, вот. То есть имеется в виду, что постоянно, да, нужно очень много общего пространства, да, вот. И я хотел бы отметить, что, ну, парк горько будет называться Горки, то есть, ну, по долгим я имею в виду не обязательно секс, то есть, по крайней мере, ну, Минск станет более релаксным людям, там, инвестиционной ориентации, ну и по крайней мере, то есть, людей, которые нельзя обозначить, там, ну, никакое понятие, какие-то нормативные. Окей, мы почти пришли к точке дистанции. Правильно. За нами находятся стратегические здания. Я сижу на угле того здания, которое хотят здесь молодежь. Подожди, зараз в гемофоре в этой стране. To show the problems of homophobia. So, the combined action. Well, the same thing, actually, the next performance was, yeah. So, the next performance name is I Want to Party on Centralny, which is the name of a shop, supermarket, and bar.
in the best possible way. Basically why this is quite radical, because in Minsk, such behavior out on the streets is considered unacceptable, and chances are you're going to be taken by the police. Same here. Yeah, so you get it. Вот. Ну еще я хотел бы сказать, что на Facebook, что вот в этой антиперформанс участвует девушка, которая знакома с Интарем, Ульяна Слесарь, которая вот тоже такая, ну, мы называемся буржуазным художником, она участвует в фестивале, она занимает суть 24 лет. Вот. И недавно она сделала свою первую акцию, она тоже стала такой сценической. Вот. Она вышла с фотографией. Вот, она вышла с своим планом, красным личиком, вот, там центр Минска, короче, вот. So a friend of Yuri who took part in the performance at Centralny is also an anti-performer, and this is a picture of her recent anti-performance. Нет, нет, она делает свои вещи. All right, so it's not anti-performance, it's just a thing. Her own thing. Вот. Ну, получается, да, вот это вот она, короче говоря, ну, это начало какой-то перформанс, там, когда девушка была с теми. Вот. Значит, ну да, то есть, там приезжала в Минск известная там акционистка московская Катеринашева, свои там акции, вот, их премьеры. Вот. Ну да, идея акции была там просто войны, а теперь на акции, там, чтобы там не было больно, там, в Минске, вот, ну, всем там как-то было.
Вот. А это как бы, ну, девушка, она как бы Ульяна Слесарь, Ульяна, да, то есть она, ну, как бы свои акции, ну, что на протесты против, как бы, экипажской акции антивоенной, да, она вышла красным лифчиком и хотела собрать свое собственное войско, да, то есть, вот. И вот в моей фотографии она на Почте Победы, да, там, где было только, ну, к 9 мая, короче, вот. И, ну, то есть, да, это был факт, то есть, ну, в лице вот я этой акции не был, просто, они, ну, он сказал, короче, вот, и просто писал фотографии, ну, в том смысле, что вот, мы, в смысле, ну, это уже новая батарея, совершенно, да, будет, там, с 18 лет, короче, вот, там, ну, это будет весь роман, да, ну, да. Вот, ну, ладно, тогда следующая акция, короче, называется, опять-таки, вот, ну, я же говорю, то есть, пафос антиинституализм nationwide, и, ну, потому что я... So, the next performance. Психического здоровья, да, вот. Deals with problems of mental health and mental institutes. I want to abolish them. So yeah, the name of the performance is I want to abolish mental institutes. Вот. Ну, идея в том, что я считаю, во-первых, из Мишель Фуко, из безумия, практически плохо, да, про то, что в организованном виде нормы и нормальность является понятием очень относительным. То есть много было связано с там, юридическими нормами, да, то есть с социальным воображением, допустим, да, человек там был там обжорой, да, там модным, да, ну, какие-то такие вещи, которые, ну, вообще считались ну, неприемлемыми, да, нормальными культурными людьми, да, они считались сумасшедшими. То есть, короче, понятие себе безумие, да, оно очень, как бы, очень субъективно, да. И вот особенно, если там говорим про Фреску, да, то есть написано, сказать, культурно спрошенную Беларусь. Да, то есть, как бы, она вообще рассматривает человека как вещь, да, то есть, там уже не было экономического угроза, произошел кризиса на Западе, да, когда рассматривает не как вещь, постоянно, да, где это взаимодействие для волос, да, у нас есть вот это вещь, да, сегодня связано, то есть, чтобы эти ответы не будем называть, отвечально, есть какая-то призадная, да, человек как просто вещь, да, типа вот, и который, то есть, какой-то овощ, вот, который на какие-то таблетки не будет. Ну и цель, да, в том, что я считаю, по делать акцию, ну, сейчас, смотрите, то есть, ну, это не вижу, потом там, слово, фильм,
работе, короче, на протяжении трех акций. Там великий аппарат, который с Скажите, зараз, может быть, возникает питание у многих, а тебе не хотелось бы вам там быть сярод их? И вы уже отказали ранее в нашем эфире, что вы не собираетесь закликать, брать на это отказность политическую. Может быть, ваше ставление не изменилось за ликом того, что такие люди вышли? Видите, треба завжди робити те, у що ти віриш. Я цей місяць робив те, що лічу необхідним. Але я розумію, що у інших людей є інші міркування, і я не люблю цю кружку якось далі і пізніше. Я щиро кажу, от зараз вам нарешті признався, я тут своїм теплим тулем у шведах старуся не приграшу, тому що там справді раптом. Раптом там збереться вельми шмат людей, і тоді сапраўды спатрэбіцца просто на аддзеле бяспекі кіравання, скажем, чалавек, людзей вядомых, каму не давяраюць. Але ну, мы бачым, што не выпадае, таму, ну што ж, адбудзецца гэта акцыя, хай адбудзецца, і кажу, і ў гэтым у любым дзені є ж сэнс. Є сэнс. Але, так, але брат на сябе адказнасць, приходить до акцию такой колькостью. Видите, мы скончили достатково угодно вчера. Вчера провели акцию, хоть несколько тысяч, кажется, мы прошлись по городе, была полная динамика, энергия, стяги. А зараз это отрывается, потом будут такие отломашения, что Статкевич... Давайте поглядим зараз то, что отбывается на Костринской площади, потому что зараз отбывается видовушный такой политический перформанс. Мы бачим, что рыхтуется, как выглядит спаление советского стяга. Товарищ Калиновский, коли вы меня чуете, протягиваю, находится в прямом эфире. И вот тут человек, его зовут Юрий Урсо, и он, вы, видимо, таким анархистским лозунгами пришел, хочет заявить, что это выборы, это буржуазный институт, який, значит, мировая буржуазия робит для того, как сделать выгляд демократии. И вот он демонстрирует разные интерьеры, вот, включая с советским стягом, что он хотел сказать этим Юрию Урсову. Юра, а можно вас попросить, вы могли сказать нам, мы ведем эфир, живы Радио Свобода, могли нам сказать, какие сенс вашей акции для наших глядачов? Я считаю, что выборы — это буржуазный институт, и что то, что делает либеральный Запад, пытаясь сказать, что Беларусь плохая страна, поскольку живет в советском прошлом, и то, что делает белорусская власть, считается неправильным. Я являюсь анархистом, и я выступаю против существующей власти. Я выступаю за то, чтобы общество было полно революционных художников и нереволюционного искусства, и то, чтобы не было никакой власти. А что обозначает все эти речи? Автоматы, там, не революция? Это что это? Это моя арт-инсталляция, я не буду объяснять. Это артистичная инсталляция, так что мы можем поглядеть в развитии. Зараз Юрий будет протягивать. Все журналисты затекалились. Вот Юрий раскидал вот такие свои улетки по-российски, по-ангельски, где тлумачить, вот чему он супрость выборов, як таких. Ну, а... Вот. Очень соломкая, да, то есть в этом, ну, мастер полностью, знаете, говорили, пришли к какому-то, я сели в грани между... Что за канал? Рейд Свободы. Вот. Ну, то есть в этом, как бы, мастер полностью, я сели в грани, прилегающий между, типа, искусством и политикой, да, очень целом, я говорю, ну, пространство, которое, ну, исторически, да, типа, объективно, типа, политическое, да, событие, более политического события, да, вот, свои интервенции, которые, ну, не бывают политическим перформом, да, и думаю, что сражение, то есть, что планы, вообще, было очень самому либеральное, а полиция, да, все опять писать себе либеральное число, да, вот, и, ну, они думают, да, что опять, что, скажу, там, больше Лукашенко, да, но я говорю совершенно, что очень самому, мне кажется, они не ждали, поскольку очень самому они начали взяли интервью, но потом они поняли, что выражать уже нет смысла, просто как будто уже у меня есть оппозиция, да, очень самому. То есть я говорю про то, допустим, про то, что, ну, Патриус от Борисских, да, они поняли, что они как-то могут не отрицать, они активизировать, да. Вот, на этом не закончили, да. Какая-то фрика, вот. Ну, как бы хорошо, они как бы еще дали мне образ реабилитировать медиа. Допустим, Белгин написал чуть-чуть полное интервью, то есть
как бы я бы хотел, что не делал, да, то есть. Вот, и вот это, ну, акция, где был ветеран, да, и на пятки. Я скажу о том, что это как бы, ну, скорее художественная акция, да, то есть гигантик тоже на акция, да, то есть я говорю, что общество должно быть наполнено, типа, там, не политиками, да, а революционными художниками. Не пятки, это вот такой, ну, вот сейчас сказали Платон, да, антиплатонический, да, типа, высказанный, да, Платон говорил наоборот, да, что, ну, идеальная душа должна управлять классом, да, а поэт должен быть изгнанный, и это достаточно те поэты, которые, как бы, ну, люди, которые, ну, говорят, да, считают, как бы, ну, безвредный, да, вот. И опять-таки, ну, такое антиплатоническое. Ну, если бы я долго время изучал, там, философию, у меня вот все-таки какое-то концептуальное позиция, вот, короче, вот, ну, просто понимание, да. This is it. Thank you for your attention. Сейчас что-то попробую сказать. Ну, сейчас. Ну, да, я не знаю, какой это формат. Если можно что-то посмотреть. Хорошо. Вот теперь я, короче, вернулся к роли ведущего. What? We wish you fondue. Do you like Yuri's anti-performance? I like the one where he most takes a risk in his social behavior. Нравится самый рисковый. Which one was that, Тен? Какая у тебя была? Как твой антиперформанс вообще связан с социальными рисками? For me, maybe the one in the subway car. Нет, ты отвечай. I mean, any action that you do in the street in Minsk, in Belarus, right? In any, like, Belarus city is, by definition, is political, right? Because public space is monopolized by the state, right? So everything that happens outside of state monopoly, right, becomes political. So any type of thing that you can call art and happens in the street is political by definition. Everything you do in the streets in Belarus is risky, so it's not like, you know, in liberal West, so, yeah. Well, I understand that, but I mean that in some places there appeared to be other people, like in the subway, there were other people, so what you were doing was obvious, but in some of the other spaces, I couldn't tell whether there were other people, so that's why I make the distinction that some were maybe more risky than others. No. The thing is, the last anti-performance they showed was during the president elections, right? There was a lot of attention from media, right, from journalists, right? So maybe it was the most risky because it was a political performance. It was defined by journalists as a political performance. But anyway, in all my anti-performances, there was audience. So all of them were public, right? All of them was public, yes. It's not always easy to tell from the video, so. Yeah. Okay, so now we have like a short break, right? And then we'll continue, okay? So thank you for... Okay. Hello. It's nice to see you. Yeah. I'm very glad to see you too. Yeah. Did you wait? Political history. Wow. Wow. I just put that in there. History begins when the life ends. Yeah, thank you. So, how are you? I am great. I come to Minsk today, and I be here at 12 o'clock. Then I want to go to my friend until 17 o'clock, because we started at 17.
and I knew that my friend died. But he died in July of last year. I am happy for him because his life, he died in 27. But I glad for him because he was very unhappy until his life. He used drugs such as heroin, right? Heroin. Yes. And he was in jail twice, and I was sleep with him together for some time, and with his crazy grandma. So his grandma died before him. She was 97. And he 27. Such a story. If you want to speak in Russian, Anna can probably translate if you just say one sentence at a time. So you don't have to speak English if it's better for you. Okay, I understood. Just a moment, I will try to fix dynamics here. Okay. Лика, можно вот эти включить динамики? Все-таки вообще ничего не слышно, что говоря. Вы переводите сейчас? Сейчас меня слышно? Да, я стараюсь. Если вам интересно продолжать общение. If you want to continue your У нас здесь есть еще вместе с нами перформер. Да, еще Дмитрий Велискевич. Он хочет рассказать про себя тоже. So what he likes about urban space is that you don't need to work with any institutions. Instead, you can represent yourself because there's always an audience.
Social media give you the opportunity to be better of other media. So he's got a website where he posts his all his work. Do you see what's happening around there? Это хорошая идея, но не сейчас. Вы тоже у меня все так устроили. Зачем название, как это все можно называть? То есть, как бы, что я делал в городе, сюда, когда я ухожу, телефон, да, с другой стороны, как бы, кажется, нас это было. Когда ты скажешь, что я нашел, как бы, как коррелируется власти, что если будет телефон, то не знаю, что So in Minsk, if you most people lead pretty normal life style, so you do anything weird, you're going to be noticed. So, as an artist, it's quite interesting because, for the most part, the reaction of the people is quite negative. So he's going to show some of these, as an artist, it's quite interesting because, for the most part, the reaction. Работа называется «Время для любви», то есть я взял микрофон и на улицах города признавался в любви каким-то абстрактным девушкам-женщинам. So, that's one of his last pieces, it's called «Time for Love». То есть он написал какие-то тексты, и потом их зачитывает. So, he's confessing love to random women, imaginary women. В том-то и дело, что не было. Еще по поводу проблем с властью, то есть как, я живу в Минске уже там, не знаю, лет 10, и я как бы хорошо знаю контекст. У меня как бы чувствую эту грань, где можно и где нельзя. То есть мне нравится проходить вот на эту грань, становиться, но не переходить. Потому что у меня был случай, когда я задерживал лица, и как бы очень такой негативный опыт. Ну просто мне не хочется быть радикальным. So he tries not to step over the boundaries and not to have a problem with the law, with the authorities. Просто я выбрал неправильный текст. Я показал, что признание людей... А, ну, через текст не кажется. Неправильно, вообще классный текст. Тогда, мне кажется, что... Два послушали еще. Боюсь себя потерять. Этот мир стал земным, когда вдруг появилась ты. А тебе по мне пробегает дрожь. Голова кружится, сердце как будто сейчас выскочит. Самая красивая во всем свете. Хочется прижаться к тебе, прикоснуться к своими губами, твоим согреть, свои руки от твоих. Обнять никогда не отпускать. Ничего не жарко, кроме твоей любви, и только ты, и все, что связано с тобой. Я думал, что даже самые красивые признания все равно не отражают твоей ангельской красоты и нежности любви и ласки. Твои красивые глаза, словно голубое небо. Твоя улыбка самая прекрасная на свете. Твой взгляд просто сводит меня с ума. Ты моя звезда. Тоже попытка как-то не конструировать, это знаешь, реальность, то есть как бы, ну, как бы, мне кажется,
делать что-то другое. И ты тоже почувствуешь эти границы, что можно, что нет. Допустим, в той моде клипа, которая была, да, играли, допустим, там на велончелик, да, то есть,
Потому вот скрипка, да, то есть и стояла, и стояла на экране, там человек 20 спал на камеру, да, то есть не снимали. То есть у нас есть тут различные музыки, да, вот, я думаю, то есть просто есть разница на пункт. Мы предлагаем перформансы, да, вот перформансы, то, что понимаете, на тренер, да, то есть перформансы, которые, ну, допустим, практика, которая раскрывает инициативные проблемы, да, то есть, и вообще, ну, это какие-то новые знания об обществе, да, которые они живут, да, пользуются. То есть просто, ну, в этом нет чего готов, да, у тебя есть много знаний, да, что ты выйдешь и делаешь жест. С другой стороны, есть пространство истины, которое звучало на шляпе, и которое были перформансы, ну, политические, да, то есть. Мне кажется, это не так полно, как политические. Просто вот наши люди привыкли к вульгарным перформансам, к книжникам, которые играют, да, и они воспринимают. У вас мало художников, потому что делают личные действия, если бы они делали постоянно, как музыканты, то есть каждый переходит. Нет, это что-то. Тут я скорее имею в виду то, что важно, что есть вещи, которые считываются как искусство, есть, которые не считываются в принципе. Здесь считывается как искусство, потому что всем все понятно. Да, это танец, ну, давно классическая вещь. Да, она, ну, как никого не вызывает сомнения. У людей тут сомнения, типа, зачем это сделали здесь, вот тут репетиция такая, да, там. То есть, ну, они в принципе понимают, что это искусство, да, чем это занимается. Там, с музыкантами то же самое, ну, музыка. Древняя штука. Когда ты делаешь что-то, что как бы вообще, ну, идет на каких-то там других границах, да, где только там твои, как сказать, твое личное, да, как бы вкладывание, ну, к примеру, Павленский, да, который, ну, на самом деле очень мало людей понимают, что это искусство, хотя эстетически оно абсолютно выдержано, да, но на самом деле там с прямой отсылкой. Не нужно даже к венским акционистам, а к какому-то даже к лучшим формам, да, потому что для него эстетика очень важна. Там, ну, развивается полностью голый, там, да, как бы. Акция, там, венская, да, венская, да, да, то есть, да, как бы визуально там казалось бы, что это должно считываться, да, потому что важно, как он делает, да, что у него там, как он показывает свое тело, он лежит в этой половушке. Не, ну все равно, что это считывает, что это, я считаю, верхние пункты признания, что, допустим, какими, ну, более всего, даже ровные годы, да, как больше не снимали, наверное, все эти, даже перформанс, да, типа, они не рассматривают на Павленском, ни термин, да, практически результаты просто политика. Вот, то есть, в общем, целом, мне кажется, ну, да, в момент грани, что, допустим, ну, не одно, по крайней мере, допустим, для людей очевидно, что если человек играет там на музыкальном конференции на улице, да, то он как бы музыкант, да, он, ну, тоже, да, музыкант, да. Получается, что то, что я даже вот, ну, допустим, там Ригер, да, там, ну, Джон Кастер, в Нью-Йорке, допустим, чуть не проделал перформанс на улице, да, они обычно сотрудничают с музыкантами, да, и именно вот музыканты, когда они играют, да, и причем там танцуют, их делают там репертуарные, да, то есть именно музыканты дают тон, да, именно что вот, именно, ну, перформанс, да, не просто какая-то младшая история, может быть, чувака, да. Вот, но с другой стороны, вот, допустим, есть там текст в этой книге Дианы Теллера, которая говорит, что разница между перформером и смотрящим в том, что у перформера есть, ну, публика, да, то есть. В общем, получается, да. Я не знаю, мне кажется, люди на привыкли больше, они кайфуются, да, они берут, допустим, музыкантом, играющим на улице, да, как, ну, по-моему, ну, более электронному музыку, да, типа. Если тут перформансы такие на улице, они есть стали, да, вот, я не знаю, мне кажется, у нас существует, да, больше города, где, ну, да, больше, чем людей, все, да, искусство, да, где бизнес, да. А сейчас очень интересно, что по детскому же вот тоже умудрился в суде сделать, да? Да, просто взяли на них, да, они что-то у них с Москвы, в общем, в целом, после художники, да, с картинами.
то есть, возможно, да. То есть, ну, эти акции обычно да, должны придать политические изменения. Да, вот где-то грани, влияющие политику, которые есть. И это тоже является главной темой для помощи, да, то есть, понять, да, где разница. Вот там есть всякие какие-то там, атаки, да, художники, смеси, да, вот эти везде. Я не знаю, какой людей, да, вот, перформанс это продолжение политики. Да. Другой, ну, все очень сложно, мне кажется, по-венски, да. История сложнее, потому что он очень важна его позиция. Он сейчас снял. Ooh, baby. Yeah, what's up? I've got the. There's kind of a lot going on, and I don't want to be too loud, but I'm broadcasting this, and you're in Belarus right now. Your naked ass is in Belarus. Belarus? Yeah. Is that what it said? Hey, Robin. If you want, I can call you back on Skype and you'll be included in the whole deal. Because right now it's kind of a just a FaceTime one way with us. If I put you, if you answer a Skype call, I can include you in the group. Kind to hear you. It's a little choppy. I think I'm choking up my bandwidth here a little bit. Can I talk to you in about an hour and a half? Yeah. I'll be at work, I think, in an hour and a half, though. We'll see. I just figured I'd say hey and see if I can get you included in a little bit of this. Doing my mother's day routine. Oh. All right, Weeda, I'll let you go. I'm going to get back to this. All right, buddy. Later. Thanks, Pawn. Talk to me later. See ya. Bye. Можно сказать, то, что вот то, что мы Юрий, да, еще такие, да, проблема, почему я все-таки говорю о том, что типа, ну, в создании, ну, обычный человек искусство, это искусство. We have no translator anymore. We lost him. Потому что тоже, когда он не тут, да, его скорее принимают, чем... Ну, кстати,
Да, да. Это очень качественно важна работа с обывателем. То есть это очень большая работа. То есть можно помнить нас общение. Раньше его как бы тоже не воспринимают. Про любой вопрос. Хорошо.
считает. Казалось, много кто считает. Почему считает? Но в смысле, это важный момент нарушения режима, как бы, ну, это такое, ну, очень крутая вещь, но в тюрьме вообще чуть-чуть. Не поспрашиваю. Нет, как-то... Вот, как-то, кстати. Как-то, ну, можно тебя носить? Да, очень крутые. Потому что его сразу все, ну, как бы, он будет заключенный, и все это, как бы, понимают, и там такие чувака, которые, как бы, сигнули на режим, причем мы все знаем, Макс Роза, реально, как бы, она разлетела. Ну, что он? Ну, он пошел, нет, он опять пошел, да, да. И, ну, вот это все уважают. Вот, а проблема тоже, мне кажется, реакция, что многие не знают, что это делается, кто-то хочет, это делается. Это данные к тому, что это делается. Там нужно тоже сделать усилия, знать эту ситуацию. Ну, мне кажется, здесь повторично. Потому что, в принципе, акция визуально, ну, как бы... Ну, да, что она самая крутая, потому что она визуально отключится, да? Потому что это... Ну, да, это все визуально. Ну, да, это да. Я просто... Да, я говорю про права, я говорю, да, вот. Ну, все пытаются своим, так, документацией, там, делать это в институте, да, но я понимаю, да, что... А тебе бы понятно, что очень много лучше вместе, да, то есть, да, да, то есть, моя связка, я могу понимать, да. Это проблема, не знаю, что можно делать, да, вот, потому что, в общем, в целом, я не знаю, то есть, там, мы там свой концерт, там, перформанс, ключевой был там в Нью-Йорке, в общем, среди них, на самом деле, мне кажется, ну, это какая-то самая проблема, непонятно, как люди живущие, да, они очень нормальные, да, они очень, да, да, грубо. Ну, практически по моменту акта фиксации, да, не работает. Даже в контексте до конца, потому что там действительно важно знать, что в тюрьме делают точно так же, когда уже последний бонус поселения. Да, то есть, ну, ты не можешь ничего сделать, а ты можешь иметь планов, но есть такой еще прием, когда их можно прибирать и мошон. Да, да. Но это делает не один человек, а может в тюрьме это будет 10 уже. Конечно, этого контекста мало кто знает, потому что либо знать, либо читать, либо сознательно пойти, либо фиксоваться. Все просто сразу там прикрепились. Да, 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 да. Ну, потому что, да, это будет как, да, и, да, это там, нужно прогресс, проблемы, и, знаете, проблемы, что там нет, ничего, они просто, знаете, то есть, вот, как вы считаете, это говорит, перформанс, это способ артикуляции проблем, ну, признания, там, в общем, да, это, допустим, люди, может быть, там, не знали даже, что, да, и просто им, свой жест, перформанс показывают, да, показывают. Вот, я думаю, что, да, это, допустим, как бы, типа, начинает ВПМ, да, и если, допустим, ну, она запуляет, тогда, допустим, что-то говорит, то есть резонирует на сценарии, да, с людьми, с его аудиторией, да. Thank you.
know, this focus was still... Focus Pocus with two matches. Okay. Going. Oh, sorry. No, it's no problem for me. You can play louder. It's okay. I think that I thought it would be great. Socializing them. It's great, but the presentation is almost finished. Okay, I'm sorry. No, sorry, it's cool. I think my own position is that every man can speak whatever he wants. I agree, but I didn't mean to interrupt. Yes. I has a story. Anti-authoritar. What's your story? I was in Mogilev, and I has there friend when I was in school friend in Mogilev, and he makes concert playing guitar in Mogilev, so he invite different people to they participate in his event, and he starts to talk about and at this moment I propose to other people to broke I have no words. To break silence and to talk together. So he punched to me a piece of paper. And I go away.
Ну, то, что мы сейчас, ну, как нет, всегда есть какая-то репрезентация, как видео, фиксация, да, но зритель не может участвовать в том, что мы сейчас. Ну, фактически, да. И мы можем продолжать, поэтому мы начинаем трансляцию в лесах. Она близка к Московскому. I can't translate at the moment what talk are the people. Yes, I'd like to. One of his main ideas, and he used a minimalistic resource for that, like a woman dancing in underground, or he talk the love words to other people on the street. About he loved his girlfriend with party Rupert party toy Rupert. Such an idea. So everybody goes away here. So I like lymphalysemia very much. Lymphalysemia. I think it is not co-opted absolutely. Everything is great, I think. Okay. Everybody, два великих пальца вверх. Okay. Thank you very much. Bye. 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 Thank you again. And we'll be in touch. Yes, we stay in touch. Bye. Я не могу, я не могу.